Друзья, первая топка камина без трубы. Короче, горит и без трубы. Печка немного поддымливает, когда откроешь дверцы. Ну, может, трубу выложим побольше. Так как у нас там здесь вот ход, еще заложить надо. Просто кирпичи прикрыли, там отверстие у нас. А так ничего, да, Сань, камин горит. Хорошо, тепло. Ну а что, без трубы камин горит. Нормально. Сигару кубинскую, да?